Пожалуйста, карпаччо из муксуна с соусом из облепихи и гелем из болгарского перца. Тобольске мы решили сделать с уклоном на русскую кухню, из сербских продуктов, из местных, либо нам присылают по почте тульские. Тартар из зеленины с тертой вяленой говядиной и брусничным гелем с можжевельником. Местный продукт, самое главное, это дичья рыба. Рыбаки нам специально уже привозят в сезон. Сейчас в данный момент судак, анельма, муксун. Был недавно налим, но сезон кончился. Уха из трех видов рыб. Это фрикадельки из щуки, судак и окунь. Потом дичь, оленина, косуля, кабан, ну и какие-то некоторые овощи. Салат с печенью кролика, смеси салата и также с маринованной тыквой и болгарским перцем. Пожалуйста, пельмени из дичи с фаршем кабана и косули, овощной сальсой и солеными груздями. Идея была Ольги Стажебековой. Съездила в Швецию в ресторан «Фавикин», который находится в 700 километрах от Стокгольма. И полностью готовят из продуктов, находящихся в 150 километрах. Посмотрели на них, вдохновились и решили сделать такой же ресторан. У нас пока получается радиус чуть побольше, это 500. В основном такие рецепты авторские. Будем долго принимать решения, продукта уже этого не будет. В основном все делаем сами. Деликатесы все, мясо вяленое. Хлеб тоже все печемся. Бородинский хлеб, русский, луковый хлеб, фруктовый и бриош. От рецептов мы отталкиваемся, как бы, да, как и не готовим с этого истории. Вышла книга «Овощи» Михаила Лукашенко, мы по ней делали сет. Также по старым каким-нибудь рецептам, да, и по Толстого, Болотова. Сначала, конечно, были проблемы, но это там единичные случаи. Кто-то там хотел салат Цезаря, а мы говорим, что у нас его нет. Они пробовали наши блюда, и все оставались довольны. Свиная грудинка с пюре из маринованной тыквы и яблочным муссом. Иностранцев отзывы всегда положительные, все в восторге. Многие пишут, что были в многих ресторанах Мишлена со звездами, 50 лучших ресторанов мира, и как бы у нас ничем не хуже. Десерт 4 яблока. Конечно, это очень вдохновляет и заставляет двигаться дальше. Сибирская зима прекрасна. Морозно, всегда солнечно, и настроение всегда зимой здесь хорошее.